Вы на моем канале Камин и печи Севастополь. Я Захар. Вот изделие представляю. Изделие необыкновенное. Заказ такой. 3 этажа. На каждом этаже по агрегату отопительному. Вот. И все в один дымоход. Вот смотрим. Каминчик. Каминопечь, строго говоря. Это первая растопка. Только растопил. Я не показываю, как это делал. Потом, может, выложу. Вот каминчик в замке, в комнатушке. Ну, такой симпатичный. Я где-то выкладывал, когда его только выложил. Где-то у меня есть среди роликов как образец. Ну вот он уже работает. Вот он уже работает. С продухами. Такой симпатичный. Значит, смотрим. Вот хочется тягу показать. О, моментально. Я вот только прикрыл. Моментально. У нас закрыто здесь. Это называется опция чистое стекло. Закрыто. Но вот здесь вот есть у нас подсос. И закрыт глухо. Закрыто у нас поддува. Но это зольник. Его и не надо. Если я его сейчас открою, смотрим. Какая скорость горения. Просто он поглощает, истребляет все. Значит, мы ему аппетиты уменьшаем. Оп. Все, прикрыли. Так как впервые сильно не надо, мне думается, надо немножко его ослабить. Значит, он может гореть совершенно свободно с открытой дверцей. Здесь достаточно ему в горении достаточно ему тяги. Все, тяга отличная. Задымленности нет. Вот. Все, ну, так как помещение уже, эта комната жилая, прикрываю, потому что оставляю без присмотра. Беспрерывно идем, ребята, идем на второй этаж. Все, оставляем гореть. Идем на второй этаж. Все в процессе стройки. Второй этаж нашего замка. Дом поставлен на склоне горы. Вот. Заходим в комнату. Здесь камин номер 2. Уже строил в жилом помещении. Вот я наложил. Этот камин работает независимо от камина на первом этаже. Шипят дрова, они сырые. Вот. Теперь смотрим, какая здесь тяга. Закрыто у нас здесь опция чистое стекло. Только вот здесь вот подсос идет. И закрыт зольник. Он и должен быть закрыт. Какая тяга. Бешенючая. Конечно, тепло идет, но стекло удерживает. Чуть-чуть приоткрываем. Плавно открываем. Все. Идет большая подача воздуха. Красота. Вот тебе каминчик на втором этаже. Вот. Второй этаж. Красиво все. Вот там у нас задвижечка. Здесь у нас символика Виктория. Вот. Потихоньку движемся. И рядом идет дымоход с первого этажа. Он здесь закрыт футляром. Футляр едино с футляром второго этажа. И получается у нас вот такой шкафчик симпатичный. Вот. Шовчик красивый. Кирпич разный по своей внешней структуре. Вот. Потолки больше 3 метров. Красота. Красота.
Это все один я делал. Все без исключения. Под ключ. Ну, кроме литья, конечно. Литье покупное. Вот так вот. Кайфуй. Наслаждайся. Грейся. Но это не все. Это не все. Чуть-чуть я приоткрою, чтобы уменьшить подачу температуры, потому что температура очень высокая подается. Идем на третий этаж. Идем на третий этаж. Так, беспрерывно, беспрерывно. Все в состоянии ремонта, ну не ремонта, а стройки, потому что дом, этот замок, он новый. Вот, поэтому все в процессе. Тут же тебе ступеньки, кафель, так. И здесь, вуаля, еще одна комната. Здесь у нас печь и дымоход камина с первого этажа. Он тоже здесь красивый. Футлярчик у него с продухами. Так. И вот печь. Хочу затопить печь. Я ее подготовил. Вот. Чтобы вместе. Значит, рассказываю. В эту печь поднимается дымоход со второго этажа, с камина. Заходит сюда. Вот его задвижка перекрывает, открывает для камина. Попадает сюда. Здесь у нас стоит прекрасная система колпаковая. И поднимается у нас в один большой дымоход. Поднимается и уходит. Печка. Сейчас она топится. Поднимается у нас газы. Сейчас, секунду, приоткрою. Оп. Поднимаются газы у нас в духовку. Оттуда также попадают в нашу систему Кузнецова, так сказать. И они уже объединенные. Печка, камин второго этажа. Они здесь объединяются, отапливают вот это вот все. И поднимается. И до свидания. Там дымоход красивый, большой, с зонтиком стоит. Все, вот она тяга. Все открыто. Приоткрыто. Конечно, если я сейчас закрою, а я это сделаю, сейчас низ чуть-чуть приоткрою. Вот какая у нас трещоточка. Треск, треск, треск. Трин, трин, трин. Ну, уже горячая, сразу все три, так, четвертая в последнюю очередь тоже уже горячая. И задняя сторона, стеночка, тоже горячая. Вот такое получилось изделие. Вот такое изделие. Еще мокрое. Влага стоит. Еще влажная. Поэтому сильно топить не буду. Вот. Это мое изделие. Заказчику это все понравилось. Значит, все это человек одобрил. Дом уже живой. Вот. Строился он 7 месяцев одним человеком. Вот так. Треск вылетает. В общем, красота. Красота. Звоните, будем общаться.